Друзья, здравствуйте! Шум брата Дарьялга. И я приветствую вас по-мордовски. На своем канале я хочу предложить вам несколько рецептов от кашля. Наступает зима, но и не только зима, и все лето, и наступила прошла уже осень, проходит. У нас идет пандемия по всему миру. Это ни для кого не секрет. Хочу предложить вам три рецепта, в общем, от кашля. Они помогали нам. С редьки, чай луковый. По мере работы буду вам показывать. Всем, наверное, вы знаете этот рецепт с редькой. Берем редьку. Дети, когда были маленькими, помогала сироп с редьки, от редьки. Берем редьку, моем, естественно, как понятно. Хвостик не удаляем. У меня в руках черная редька. Отрезаем крышечку эту ровненько, аккуратненько. Отрежем крышечку. Так. Здесь сделаем лунку ножом. Или у кого есть специальные такие, редька какая-то неудачно. Так, сделаем. Это не выкидываем, они нам тоже пригодятся. Так, сейчас быстренько сделаем лунку редьки. Так. Такую лунку сделаем. Я работаю быстро, чтобы не тратить. Сделаем лунку. Берем стакан, ставим туда редьку. В случае там дырки или чего, чтобы сок не вытекал у нас, не пропало ни граммочки. Ставим так. Туда кладем мед в эту лунку. Так кладем мед, наполняем лунку медом и оставляем до утра, забываем. Все, кладем в сторонку и оставляем до утра. Утром посмотрим, выделится сок. И этот сок пьем. По чайной ложечке деткам, взрослым по столовой ложке. Это не выкидываем. Либо на терке трем, либо режем мелкими кусочками. Меленькими. Режем на меленькие кусочки. Кладем все это в емкость. В этот бокал положу. И в тарелочку можно. Все не теряя ни грамма, ни крошки. Все это машим или трем. Кладем в стакан. Все сыпется. Кладем в стакан. Также заливаем медом. Все так же образуется сок. Все натуральное, помогает лучше всяких таблеток. Когда сын был маленьким, всегда поила его такой настойкой. 2-3 ложечки, и кашля как не бывало. Все, оставляем до утра. Еще один рецепт хочу вам предложить. Называется чай, луковый чай. Берем луковицу на 1 бокал, на стакан. Такую луковичку берем. Есть тут лук, показываю вам, он крупный. Этого будет много. Берем такую луковичку среднюю, очищаем.
заранее почистить, чтобы времени не терять. Очистим лук. Так. Трем на терке. Вот сюда пока можно. Буду плакать. Лук домашний, крепкий. Так. Натертый лук. Моя ложечка. Высыпаем натертый лук в бокал. Заливаем кипятком. Заливаем кипятком. Заливаем кипятком. И также добавляем по вкусу либо сахар, либо мед. Но мы, естественно, добавим мед по вкусу. Вот такую вот ложечку. Даже можно 2 ложки. Растворяем, пока мед растворится. Ложечку и еще одну. Недостаточно. Меда нет, добавляем сахар. У кого что есть под рукой. И пьем. Очень хорошо помогает. Даже, говорят, излечивает пневмонию. Луковый чай. Обеззараживает. Бактерии убивает лук. Такой у нас еще рецептик. И скачала с интернета, конечно, посмотрела. Приготовила вот такой напиток. Взяла 300-400 грамм хрена. Пропустила через мясорубку. Хрен надо брать, корни хрена надо брать не молоденькие, тоненькие, а более такие твердые, чтобы уж это. И вот вскипятила 3 литра воды, налила воду, остудила, естественно, до комнатной температуры. Ой. Насыпала туда хрен, 400 граммов я прокрутила хрена. Хрен есть, растет у себя в огороде, вот не пожалела, 400 граммов. Надо баночку еще долить, недолитая баночка у меня. Вот, долить воды и пить по 6 столовых ложек. Говорят, очень помогает, у кого вот проблемы с легкими. Пневмония. Пьют через 3 часа по 6 столовых ложек взрослые. Вот. На сегодня представила вам такие рецепты, дорогие друзья. Народные рецепты, они всегда есть народные. Вреда не принесут никакого. Вот. Попробуйте. Думаю, поможет вам.